Сегодня будем отдыхать вот в такой кемпинг-зоне. Это наш вагончик. Парковка на одну, на две машины, без разницы. Наша зона для отдыха. Пойдемте смотреть, что есть в домике. Ну что же, дверь открыли. Разуваемся здесь, на пороге. Такая кровать, телевизор, кондиционер. Так, это что у нас? А, это все, зона кухонная, вся посуда есть. Холодильник достаточно большой. Ну, здесь тоже зона есть, стол можно поставить. Кровати. Получается, раз, два, три, четыре и двухспальная на 6 человек, в принципе, неплохо. Ну, здесь такая небольшая ванная. Ну, в принципе, неплохо.